Видишь? Всю улицу, посмотри на всю улицу. Да. Лучше не ходи гулять, иди домой. Реально. Да он, наверное, не гуляет, а дома сидит где-то. Тут молния, короче, почти было как-то. Я в шоке был. Я тоже сама охренела. Я в шоке, у меня что-то камера зависает. Вот слышишь, что за хрень? Ё-моё. Молния какая-то странная. И очень громкий гром был. Шок. О май гад. Я в шоке.